Ребята, всем привет! В неделе вышло обновление. Сейчас будем его проходить. Новая маска. Ну, особо прикольное обновление не вышло, но сегодня работа немного. есть. Сейчас вы все сами увидите. Также тут поменяли один предмет на какой-то другой. Точнее, пока что говорить не буду. Ой. Так. Встать. Во-первых, из игры убрали молоток. Он теперь больше не нужен. Так, это пока мы... Хотя ладно. Добавили вот такие подарочки, на них можно нажать, вот, и с Новым годом. И с определенного подарка будет вам поздравление. С Новым годом. А, нет, молоток, подождите, а молоток, по-моему, не убрали. Вот тут, да? А, ящик с замком. О, нет, его не убрали. Вообще что-то игру забыл, ребят. Так, открываем этот ящик и берем все два предмета. Теперь нужны они. Так, 2, 5, 2, 5, 3, 4. 2, 5, 3, 4. Все запомнил. 2, 5, 3, 4. Тут я скипну. Все, вот он уходит. Я скипну до того, чтобы он ушел. 2, 5, 3, 4. Добавили панельку управления прикольную. Скрыть. Также есть подсказочка вот здесь, вот в этом ящике. Если вы не хотите читать долго, то смотрите. Сначала вот это число, потом вот это, и потом вот это вот. Так. Ничего нет? Можете не закрывать, это не обязательно. Так. Ой, нам нужно. Ну дофига, что, ребят, нужно. Так вот в чем прикол, где-то все взять. Так. А, точно. Вот. Теперь эта штука, как она называется-то? Все. Точнее, эту штуку не убрали. Ой. Короче, добавили отвертку. Отвертку просто добавили и все. А шпильку так и оставили. Она нужна для вот этой штуки. А добавили отвертку. Тут я тоже скипну. Все, вот он уже уходит. Так, теперь мы дверь открываем. И сюда можно шпильку поставить. Сразу забираем гаечный ключик. Он нам нужен вот сюда. Теперь идем за вот этой вот штучкой. Так, лом. Гвоздодер. Опа. Ой. Можем, в принципе, сразу уже сломать. Все. И, в принципе, остается только изичная. Все. Сидим, ныкаемся. Так. Если он сейчас понесет этот инструментальный ящик, то я... Вот, смотрите, тут теперь подарочек. Вместо того грязного этого. Только надо было ему новогоднюю маску поставить, а то это какая-то страшная. Погоди.
Это я скипнул. Ну и вот он ушел. Теперь открываем и берем инструментальный ящик. Тут даже подсказки теперь появились. Дверь открыть. Мы, кстати, так и не нашли этот засов. Без него мы игру не пройдем. Вот он. Так, ну все. Засов. Ток. Ой, 220 включаем. И лифт тоже. Твою же мать. Все. Для прохождения у нас все есть. Давай, быстрее. Да что, опять реклама? Ой, серьезно. Ну, начинаем уже. Это я подсказ случайно заюзал. Мне надо. Ну, почти. Кстати, кирка у нас осталась, да-да-да. Нам нужно будет эту штучку. И вот сюда, вот к этой стороне, и берите кирку. Если вы вниз спуститесь, вы просто пройдете. Опа! Вот и все. Где ты, черт возьми? Запоминайте это число 1. Дальше пилкой по металлу пилите эту штуку. Если вы туда упадете, то вы пройдете игру. Первое число запомнили. Теперь будем смотреть второе. И, кстати, собачка к нам ласкается. Не кусает нас. Вот, кстати, там масочка. Вот это место, вот там этот маньяк стоит. Теперь нам нужна вот эта дверь. 1, да, и тут вообще очень проработана немножко карта. 1, 7. Запоминайте это число. Теперь выходим, не переживайте, игру вы не пройдете. А сюда пройти просто нельзя. Или можно. Но я лучше протестировать не буду. Вот. Залезаем сюда и смотрим то число 3. Или либо же можно подобрать. И, ребят, если вы попробуете пройти вот сюда вот, то вы не сможете просто. Вот так. Специально так сделали. И здесь тоже. Так, вот тут опасненько. Потому что потому что менюшка прохождения игры. Так, оп, ну, оп, все. 1, 6 и 3. Подходим к этой двери и вписываем это число. 1, 6 и 3. Открыть. Нет? Подождите. Че на нет? 1, 7 и 3, что ли? Я что-то не... да-да-да. И все, и подходим к этой маске и забираем ее. Все получено, кролик. Ну и вот, все, в принципе. Чтобы пройти игру, я не знаю, как это сделать. По идее, кстати, сюда тоже можно пойти. По идее, куда-то вот туда вперед. Давайте просто попробуем, потому что уже пофиг, я не знаю, как тут игру пройти. Таким способом. Давайте просто попробуем. Опа! Все. А он нас не видит, кстати. Он просто стоит, нас не видит. А мы тут отдыхаем, валяемся. А ему пофиг уже. Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. И туда вообще пройти нельзя. И вообще пофиг. То, что дверь открыть. Чем по барабану. Ну пока, что я тебе могу сказать. О, мы сейчас обратно уедем на лифте.
Офигенное, блин, продолжение. Интересно, мы сможем еще раз провернуть эту штучку? А, я уже туда пройти не могу, кстати. Не знаю, как мы теперь должны, как я должна теперь это пройти. Но вот так вот получилось. Я, наверное, если подойду, то он меня убьет. Нет, не убивает даже. Все, он вообще, ему пофиг. Тут знаю, как я умру. Оп. Ну, давайте посмотрим эту масочку. Сегодня работа немного затянулась. Лучше пойдем за Алана. Ой. Так. Берем отмычечку. Выбираться отсюда. Где муточка? Звонок. А, понял, что он делает. Как бы нам нашуметь. Вообще, где молоток-то? Что за фигня? А вот он вообще где? Нет. Ну, я игру проходить не собираюсь, я вот тут за елочкой встану. Нужно поскорее вернуться в клетку. И посмотрим сейчас на него. Ну, вот такая вот масочка. Прикольненько, что могу сказать. Ой. Видео очень получается маленьким, даже не знаю, что можно сделать. Внутри рекламы. Ну, давайте посмотрим. Да. Так. Хотя ладно, давайте кое-что попробуем. Хотя это будет долго. Давайте что-то посмотрим за Адель, что следит тут. Телеграм-канала нет. Я его как-то почему-то удалил. Так что вот. Ладно, ребята, мне даже поделать тут нечего. Так что всем удачи, всем пока. С вами был я, Кактус. Ждите новых видео про метель. Всем пока.